Сегодня я бы хотел поговорить такая тема, небольшая сегодня, очень маленькая тема, Божьи э, близкие отношения с Богом. У кого есть близкие отношения с Богом? Класс. Но что-то немногих есть. Да? сегодня. Может, что-то вы возьмете для себя, чтобы ваши отношения стали как можно ближе к Богу. Аминь. И, дорогой мой друг, каждый человек в своей жизни, он созидает отношения. Да? Кто созидал отношения с ближним своим? Да? Все? Правильно. Мы все созидаем. Где бы мы ни были, учи, учились бы в школе, мы созидали там своими одноклассниками отношения, правильно? Если мы пришли в колледж, то же самое. Мы созидаем отношения, ищем себе друзей. То же самое и на работе. Когда человек отучился в школе, в колледже, в институте, он идет куда? Он идет на работу, все правильно. Он, человек идет на работу на какое-то предприятие. И там что? Что же мы созидаем? Что отношения. отношения? И если, может быть, в школе, там, да, в институте мы созидаем близкие, ну, э, дружеские отношения, то на работе мы созидаем э, рабочие отношения, правильно? И наши отношения, и, ну, если дружба она основана на более близких отношениях э, с людьми, то рабочие они, ну Согласны со мной? Они чуть-чуть более, дистан... ну да, как Марина говорит, дистанционные, ну то есть чуть больше, чуть больше ну, отдаленные отношения. Правильно. Но ну, самые близкие отношения, которые люди строят между собой в нашем обществе, это какие отношения? А? Правильно, молодец. Семейные отношения. Это семейные отношения, когда люди строят близкие отношения. Да? друг с другом. Это отношения между мужем и женой, это отношения между детьми и родителями, и где ради э, ради своей семьи человек готов пойти на большие какие-то жертвы. Аминь. Ради чего? Ради того, чтобы наши родные, близкие были здоровые, счастливые ради того, чтобы, мы, чтобы они процветали, ради того, чтобы они ни в чем никогда не нуждались. Правильно? Мы готовы на многие жертвы ради своей семьи. И вы знаете, что э, на Земле не так уж и много людей, которые знают и понимают, что Бог, создавая каждого из нас по своему образу и подобию, и Он является нашим кем? Отцом. Нашим Отцом Небесным. А мы являемся, каждый человек является божественной семьей. И мы помним, дорогие, что первые люди, первые люди на земле это кто? Саш, кто? Молодец. Первые люди на земле, конечно же, это Адам и Ева. И Бог окружил их что? Он окружил их своей любовью, своей, своей заботой. Он дал им Эдем, он подарил им этот божественный сад. И в Эдеме были тысячи деревьев, да, которые, которые, ну, у них говорят, историки говорят, что каждое дерево в Эдеме был, ну, имело свой, ну, у них плоды имели свой вкус каждое дерево имело разный, да, каждый плод на дереве имел разный вкус, и это Бог благословил первых людей Адама и Еву, и но одно дерево среди тысячи деревьев одно дерево Бог сказал, пожалуйста, с этого дерева не вздумайте есть плода, но пришел дьявол хитрый змей и начал искушать Адама и Еву. И в конце концов он добился этого. И и он знал, что э, придет какая, какой плод придет после после того, как Адам и Ева они примут этот плод. И вы знаете, что через непослушание, через непослушание Богу пришла пришел грех, пришла смерть, пришло проклятие и пришло самое главное это разделение с Богом. Аминь. Аминь. И Библия говорит, что грех, он смывается только кровью. Да? И написано, что Отец наш Небесный, Он так возлюбил людей, что послал самого, самое, ну, что отдал самое дорогое, что у Него было. В Иоанна 3 главе, 16, в 16 стихе, это золотой стих Библии, Говорится, ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего, Единородного, чтобы всякий верующий в него не погиб, но имел жизнь вечную. Аминь? Аминь. Бог отдал самое дорогое Своего, Единородного Сына. И пришло через смерть Иисуса Христа, через жертву Иисуса Христа, пришло прощение, пришло оправдание и пришла вечная жизнь. И самое что главное, Бог начал восстанавливать отношения с человеком. Аминь, аминь. аминь. И Библия нам открывает, что главная цель в жизни человека это не работа, это не наш успех, это не, не наш бизнес, да. Самое главное это близкие отношения с Богом прежде всего, Аминь, мой друг, Господь наш, Он любит тебя, Он сегодня любит тебя, и Он и для Него нет ничего важнее, чем Ты, мой друг. Он готов с каждым из нас, да, идти рядом, преодолевать все трудности. Он знает нас э, лучше, чем мы знаем ну, себя самого. Согласны со мной? А знаете почему? Библия говорит, что Он сосчитал все наши, что? Волосы. Кто знает, сколько у Него волос? Никто. Правильно. И еще много чего. Еще много чего. Бог знает лучше о нас, чем мы о себе. Аминь. И, знаете, Он знает также наши мечты и наши желания, дорогие друзья. И у каждого человека есть свое, своя мечта и свое желание, правильно? И Бог хочет осуществить в нашей жизни наши мечты. У кого-то ну, кого есть желание, может быть, э, у какого-то ну, служителя есть желание, чтобы Бог поднял его в служении, чтобы он начал двигаться сильно в дарах Духа Святого, в исцелении, в чудотворении в чудотворениях, да, чтобы Бог поднял его, и он увидел славу Божью в своем служении. Кто-то, может быть, хотел, ну, мечтает о том, чтобы Бог поднял его в финансах, и поднял на финансовые, на большие финансовые высоты. И кто-то хочет просто, чтобы у него была своя семья. И каждый человек, он мечтает он мечтает. И вы знаете, что самый быстрый способ осуществления твоей мечты, это будет через близкие отношения с Богом. И семейные отношения, они основаны, дорогие мои, на любви и на бескорыстии. Аминь. И вы знаете, что из-за близких отношений с Богом есть своя цена, где человек, он готов потерять что-то ради Бога. Есть несколько шагов созидания этих близких отношений и вы знаете что ну, первое первый шаг можно сказать это общение с богом у кого здесь есть общение с богом аминь уже хорошо и вы знаете что бог как наш родной отец он хочет с нами общаться наши родители хотят с нами общаться да? Вы общаетесь друг с другом, правильно? Конечно. Мы общаемся со своими родителями, потому что мы, это наша семья. Кто-то в каждом дне. Моя жена лично, ну, она общается, если честно, каждый Божий день. Даже если ее мама очень далеко от нее, поверьте, Я когда-то открыл ее телефон, она меня сейчас слышит. 24 было вызова. 24 за сутки, за день. И, ну, это может быть и не так уж и хорошо иногда, но мы, мы люди, и мы общаемся с друг с другом. Точно так же и Бог. Он наш Отец Небесный, и Он хочет, чтобы у нас были с Ним близкие семейные отношения. Он хочет общения с каждым из нас и желательно каждый день. Аминь? Аминь. Второе. Чтение Слова Божьего. И говорится в Библии, что Христос, Он является воплощением Божьего Слова, живым откровением о Боге. И это напи... Иоанна, 15 глава. 4-5 стих. Давайте мы прочитаем. Иисус говорит, «Прибудьте во мне, и я в вас, как ветвь не может приносить плода сама собою, если не будет на лозе, так и вы, если не будете во мне. Я есть лоза, а вы ветви. Кто пребывает во мне, и я в нем, тот приносит много плода, и без меня не можете делать ничего». Если мы не читаем Слово Божье, дорогой мой друг, ты не прибудешь в Иисусе Христе. Ты будешь слепой. И у тебя не будет Божьего вождения в твоей жизни. Аминь. Аминь. Еще один шаг. Ежедневная молитва. Колоссянам, 4 глава, 2 стих. Тоже. Смотрите, такой маленький стишочек. «Будьте постоянны в молитве, борствуя в ней с благодарением» для того, чтобы дьявол, он не смог вырвать тебя из церкви, тебе нужно пребывать в каждодневной молитве. Аминь. Аминь. Еще один шаг. Посещение. Кого? Нет. Кто скажет? Церкви. Посещение собрания. Конечно, дорогие мои, посещение собрания. Это то, что сегодня здесь мы отделяем седьмой день, да? Отделяем седьмой день для того, чтобы прийти, поклониться нашему Богу, для того, чтобы общаться с друг с другом, для того, чтобы молиться. Аминь. В исходе, исход, 20 глава, 9 стих. Смотрите, какие строки. Шесть дней работай и делай всякие дела твои. А день седьмой, суббота, Господу, Богу твоему, не делай в он и никаких дел. Ни ты, ни сын твой, ни дочь твоя, ни раб твой, ни рабыня твоя, ни вол, ни осел, ни скот, ни пришелец, который в жилищах твоих. Дорогой мой друг, отделяй седьмой день, если хочешь увидеть славу Божью, если хочешь созидать близкие отношения с Богом, сози... Приходи, отделяй свой седьмой день для Бога. Приходи в Его дом. Аминь. И почитай его своим присутствием. Почитай его своим поклонением и прославлением. Аминь. И, конечно же, самое главное, дорогие друзья, знаете что? А кто мне скажет? Может кто-то скажет, что самое главное? А? Вера, любовь, служение. <свят> Что у нас там? <свят> это евангелизм. Это спасение людей. Аминь. Одно из самых главных это действительно спасение людей. Дорогой мой друг, и Бог хочет, чтобы каждый из нас, мы проповедовали Царство Божье. Мы проповедовали Евангелие в своем окружении, да, на работе, к своим родным и близким, друзьям и знакомым, где бы мы ни были. Мы проповедовали Евангелие. Мы говорили о том, что Бог сделал на кресте для каждого человека на этой земле. Аминь. Аминь. И это цена, которая отображает небезразличие человека к Божьему делу. И все эти шаги, дорогой мой друг, все эти шаги можно назвать двумя словами. Знаете, каким? Христианская жизнь. Правильно? Просто христианская жизнь. Когда мы делаем, когда мы приближаемся к Богу, когда мы идем этими шагами, мы создаем близкие отношения с Богом. И ты, можешь быть, может быть, поспоришь со мной в этом, но, вы знаете, я слышал много свидетельств славы Божьей в жизни людей. Я слышал свидетельство одного бизнесмена, у которого было 300 тысяч долларов долга. И он не знал, что делать. Он пришел к Богу, и он услышал услышал, что услышал призыв. Будьте ответом для Бога, и Бог будет ответом для тебя. Аминь. И он говорит, я пошел спасать людей. Я говорил о Боге везде, где я только не был. Был в банке, там кредиты, с кредитами что-то решал, потому что, говорит, у меня много долгов было. Я говорил этому менеджеру о Боге. Я был на работе, был где-то в других местах, где меня окружали люди, я каждый раз говорил о Боге. И вы знаете, что Бог сделал для него. Прошло коротенькое время. Прошло, он говорил, по-моему, три месяца. И Бог дал ему мудрость, дал ему бизнес. И в течение трех месяцев он отдал все свои долги и еще плюс столько же заработал. Я слышал свидетельство одного человека, когда, ой, дву, двух женщин, когда, которые хотели обрести свою семью. И они свидетельствовали, что, что что они не делали, как бы они не прихорашивались, они не могли найти свою другую половинку. Но как только они взяли флайера в руки, пошли на улицу раздавать флаера. В этот же день и одна, и другая по этим флаерам пришли, пришли их будущие мужья Представь, в церковь. Они пригласили их. Пришли будущие их мужья. Они познакомились потом и создали семью. Я слышал одного человека, одной женщины, уже пожилой женщины, у нее были ноги э, просто, как она, болезнь, э, а? нет, не артроз, э, нет, э, э, господи, забыл я, что текут ноги просто такие черные вот эти, э, а? Не, не гангрена, но похоже на гангрену, которая вот. Э, о, трофические язвы, правильно. Она была, у нее две ноги были в трофических, полностью в трофических язвах. И если может кто-то знает, это когда ноги полностью текут, и они очень сильно идет запах такой плохой от них. И врачи говорят, что эта болезнь вообще неизлечимая. Все, она не лечится эта болезнь. И, ну, и ноги начинают сильно болеть. И она вот со своими больными ногами, она пошла, ходила э, со двора в двор, со двора в двор, и она приглашала людей на собрание. Она говорила людям о Боге. Прошел месяц, и ее ноги полностью, раны на ее ногах, полностью затянулись. Аминь. Когда мы идем делать Божье дело, Бог идет в нашу жизнь делать наши дела. Аминь. Аминь. Дорогой мой друг, отношение с Богом, за которые ты заплатил цену, цену посвящения, цену верности, цену своего времени, становится каналом Его славы в твоей жизни. Аминь. Аминь. И в Библии много историй, когда люди ходили в послушание пред Господом, и на них было особенное благословение, благоволение. Знаете слово благоволение? Кто может сказать, что такое слово благоволение? Очень хорошо сказано. Очень хорошо сказано. Но, знаете, благоволение это, есть в словаре. Да? есть словарь далее и так далее. И в словаре написано, что такое благоволение. Благоволение – это особенное расположение вышестоящего к нижестоящему. В данном случае кого? Бога к человеку. Аминь. И на этих людях было особенное благоволение. И мы знаем историю Еноха, что он ходил, написано в Библии, что Енох ходил перед Богом и был послушен во всем. И Бог его забрал при жизни на небо. Представляете, какое благоволение было у Бога к Енаху? Точно так же пророк Илья, то же самое, он ходил пред Богом и был послушен Богу во всем, даже перед страхом смерти. На Илье было особенное помазание, и Бог делал через него особенные чудеса. Кто, кто помнит, какие чудеса? А? Служителя, правильно. Дождь послал и много-много других, много других чудес Бог сделал через Илью. Мы знаем таких, как Иосифа, да? Помните историю Иосифа? Он ходил перед Богом и был верным Богу, он верил Богу и доверял Бога, Богу в, во всем очень много лет, будучи в рабстве, будучи в тюрьме. Он доверял Богу, он э, не соблазнился, не сказал, Бог, а что ты мне сделал, тут, ну, я уже, меня, мои братья продали в рабство, я много лет в рабстве уже. А теперь меня еще и послали в тюрьму еще хуже. Он не соблазнился о Боге, он ему доверял до последнего. И в итоге мы видим, что Бог что? Сделал его правой рукой фараона. Авраам. Вы знаете, Авраам, ну, Авра, Аврааму было сто лет, когда Бог дал ему ребенка от цары. Он ждал этого ребенка очень много лет. И вдруг Бог говорит ему, что? Принеси его в жертву. Кто бы с вас принес в жертву своего ребенка? Я бы тоже, наверное, мне принес, ну, честно. Но настолько Бог был верный, ой, но настолько Авраам был верен Богу, доверял ему, чтобы он пошел приносить своего сына Исаака в жертву. И Бог остановил его. Когда он уже занес нож над своим сыном, Бог остановил его. Сказал, вот теперь я вижу, что ты верен мне. И Бог благословил впоследствии, дал ему множество народов, написано в Библии. Близость со Христом, дорогой мой друг, она ведет человека к плодоносной и к успешной жизни. Аминь. Аминь. И через наши близкие отношения с Богом придет помазанное служение. Через близкие отношения с Богом, дорогой мой друг, придет процветание в твоей жизни. Через близкие отношения с Богом придет благоволение Иисуса Христа к тебе. Бог, дорогой мой друг, разруш, разру, разрушит все ловушки, которые дьявол, он устроил на твоей жизни. И Бог повернет зло в добро, в твою жизнь. Аминь. Через близкие отношения с Богом. И сегодня я хочу сказать, что, дорогой мой друг, созидай с Богом, с Иисусом Христом, близкие отношения. И у тебя жизнь изменится в лучшую сторону. Все, вся, все твои мечты Бог осуществит. Аминь. Аминь. Давайте Богу сильную славу дадим.